намешали Ротмунд. Его надо мешать как можно более густым для этих целей. И теперь по полосочке, которые у нас нарисованы, мы его вот так накидываем горкой. Здесь саморезик очищаем сразу, чтобы видно нам было его. Стенка, соответственно, у нас предварительно загрунтована. При штукатурке я еще ее раз прогрунтую, потому что тут стенки очень сухие. Это хрущевка, не делался ремонт уже 60 лет. Все сухие, пыльные. Штукатурка вся сама сваливалась. И вот так вот до второго самореза идем на высоту, как можно больше надо пройти. То есть правило 2-метровое я использую. Вот на 2 метра и надо накидать рельсу. Что-то жидковатый снизу. Ведерко ставим рядом, чтобы лишний Ротмунд в него скидывать. Теперь берем правило, чистим вот эту заднюю сторону широкую, которая, и смачиваем его как следует. Во все длины, как следует. Чтоб прям тяжело. Теперь находим наши саморезики. Вон я один вижу, вон там второй. И вот так вот вдавливаем до самореза. Должно так по ним пошкрябать. Видно, вдавлено. И потом лишнее вот это вот так шпателем забираем. С обеих сторон, соответственно. Правило придерживаем рукой. Другой, потом опять с первой, что он туда толкает. Можно, конечно, все не убирать, смотреть по уровню, чтобы оно было. Самое главное, не выпирало сюда. Но лучше на каждый маяк заново замешивать. Вот. И почему нижний саморез не низко к полу? Потом берем вот так вот и сдвигаем. Ну, относительно резким таким движением. Я маленько сдвигаю еще и в бок. Оп. Вот у нас и получился маячок. Вот видите, он тут вообще в ноль. Тут кирпич вот. Вот он саморез. Вот. Потом, когда он высохнет, мы берем
сверху докидываем и сверху правилом вот таким вот образом со сдвигом вниз продергиваем верхний маячок. Вот как-то так. Пойдемте покажу сюда. Вот у меня по такому же принципу стоят маяки. Вот они, тут был вот маяк. Здесь вот. И вот сегодня штукатурил вот здесь. Вот он маяк, вот он маяк. Ну и как видите, все по ним четенько штукатурится. Вот. Смотрите, стенка. Ну там просвет там где-то, я не знаю, с полмиллиметра. Вот идеальненько, ровненько. Также и тут. Вот сегодня отштукатуренная, но еще относительно свежая. Ну там полмиллиметра. Все четко. Вот так вот. И никаких железных металлических маяков. Саморезы отсюда выкрутил, дырочки замазал и все. Стенка штукатуренная. Здесь, соответственно, также у меня. Вон там снизу уже отштукатурено. Сейчас начну вот тут вот сбоку, сверху штукатурить. И тут до трубы. И тут вот потом за трубой обходить это. Ну вот как-то так. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Буду рассказывать вам еще секреты строительства и ремонта. Всем до свидания.